Для меня ты до сих пор остаешься маленьким пупсом. Но потом я смотрю на тебя и вижу взрослого парня и думаю, где же я так напортачила? Доброе утро! С первым днем лета! Нечего тут целыми днями ошиваться и мать доставать. Поедешь в лагерь. Привет. Надеюсь, ты не его девушка. Она моя сестра. Зашибись. Фу. Не обращай внимания, он у нас с детства головой ушибленный. Я нашел работу. Правда? Работу? Что у тебя с понедельника по пятницу с 9 до 3? Вы не пожалеете, что наняли меня. Чудесно. Проклятие приезжих. Трясут перед нами деньгами, думают, мы их прислуга. Джонни Уильямс, мы увидимся завтра. Желаю тебе удачи, Бобби Маркс. Я вернусь через пару недель. В лучших традициях чуда и грязных танцев. Пока-пока! Эй, вы что делаете? Как я спущусь? У тебя точно все хорошо? Я уже не ребенок. Если что-то не так, ты мне скажешь. Над вами когда-нибудь издевались? Да, лучшие из лучших. От вас, приезжих, вечно одни проблемы. И худшие из худших. Давай, давай, в лодку его! Отвали. И что ж ты мне сделаешь, жертрест? Что у предков стряслось? Что-то не так. Не парься, когда ж ты повзрослеешь? Уже взрослый. Мера человека в его способности добраться до нужного берега в самую страшную бурю. Ух ты, неплохо. Надо бы записать. Мера человека. Властью, данной мне штатом Нью-Йорк, объявляю тебя покойником. Аминь.